этой хотим сегодня мы хвалу воздать великому создателю планеты. Кто, как не он, нам мог бы столько дать? За вкусный хлеб, за молоко, варенье, за все, что мы имеем на столе, сметану и картошку, за соленье. Сердечное спасибо, Бог тебе! Спасибо и за грозовые тучи, за дождь, что нашу землю орошал, за ветра сильного поток могучий, за солнце свет, что всех нас согревал. За урожай, который зрел на наших грядках, морковь, малину, дыню, огурец, капусту, помидор, арбузик сладкий. За это честь тебе, наш Бог-творец. За то, что в магазине можем мы купить печенье, сок и колбасу, конфеты и бананы, вафли тоже. Спасибо лишь небесному Отцу. У нас есть дом, хорошие игрушки, и комнату имеем мы свою. Я за кровать и мягкую подушку, от сердца Господа благодарю. Господь мне дал великое богатство, родителей иметь на земле, и деда с бабушкой, сестренок, братья. Тебе, Иисус, спасибо лишь тебе. А я хочу ему сказать спасибо за туфли эти новые мои, за платьице, что шито так красиво, ведь это все от Господа дары. Как хорошо, что учимся мы в школе, и умных Бог нам дал учителей, что выпала счастливая нам доля иметь подружек добрых и друзей. Мне тоже хочется сказать спасибо, что есть велосипед, автомобиль, а если б не было, то не могли бы проехать быстро много-много миль. За то, что слышать, говорить могу я, видеть, осязать и обонять. За память, за здоровье лишь хочу я, великий Бог, тебе всю честь воздать. Спасибо, Боже, есть у нас служение, и дом молитвы здесь построен твой, куда на детское по воскресеньям бегут все дети радостной гурьбой. И за любовь твою, Иисус, мы тоже тебе хвалу и славу воздаем. За чудное спасение твое, Боже, что Библию имеет каждый дом. Вот эти все дары мы вдруг могли бы и не иметь на горестной земле. Зато большое детское спасибо за все, великий Бог тебе!